Привет, с вами Ярик, 17 Сегодня я покажу все пасхалки и секреты нового обновления 4.4.0. И мы начинаем, За заходим на карту. Space 2. Сейчас мы на этой карте. На этой карте есть... На этой карте есть... Какие-то снеговые островки. и... Я, лед... я, еду до одного острова на машине. Ось, первый секрет нового обновления. Моя машина сквозь остров пролетела. Ну Ось, цей остров. Это что такое? А, это следы. Ну их тут много. Он остров, он остров, он остров. Короче, их много. Он, он... Переходим до следующей пасхалки. Следующая пасхалка у нас на карте. Меститафон. Так, вот так. Вот так, вот так, вот так. Оп... Робим, чтобы тумана не было. И следующая пасхалка у нас ось тут. Біля у цей машины. Надо біля вот так походить. На и вот так. Вот так, вот так. И она появится у вас в инвентаре. Так, давай назовем это у нас. Вроде 107 предмет должен быть. Ось 107 предмет. Сейчас. Ось, ось цей предмет. У нас появился. Блін, що я зробив? Следующая карта у нас на Товен 3F Заходимо на Товен 3F. О, кстати, ми тут і заспавнились. І ось тут ось це здання. Воно тепер з крышей. Прикольно, що разработчик таке добавив. Кстати, прикольно, що разработчик таке добавив. Кстати, прикольно, що разработчик таке добавив. Так, теперь на карте Том-3Л, ой, Том-3ФРТЛ, заходим на карту Том-3ФРТЛ, и вон там он, теперь там вот уце... это, с крыши, а еще там два этажа добавилось, просто так, и, и, и прикольно, что он это добавил, можно тут домик забыть. О, она еще не прозрачнее. И это круто. Не, ну вообще, разработчик крутый. И, ну и вообще, разработчик крутый. Ну и вообще, разработчик крутый. И, кстати, в этом отеле у нас теперь э, миф за э, Smile смайл чикенгани. Так, а сейчас я сделаю. Я смогу на него подавиться так или нет? Не, ну я думаю, это вообще не работает. Да, это не работает. ладно. И, кстати, если до этого мифа ты, то сейчас так поцарпайся, кость. Бля, человек на. Да, блин, ты чего и ходить не можешь? Стой. А тут уж не видимо. А, цикл. Це... Камера так, надо вот так, вот так И И він появится у нас В инвентаре И кстати, когда мы пидем, Когда мы пидем, То он Видите То исчезать не будет Ладно Вин будет, конечно, исчезать. И цель я поставила. Вы переходим до следующей пасхалки. И всем пока. Следуется -э уже будет секрет, а не пасхалка. Заходим на офис 2. И на этой карте теперь все стекла, эти пары прозрачные. Ну сюда. Так, где наша тетя Зина? Ой, сюда наша тетя Зина. Ну, на теперь то Прозрачный. Да, да, да. Тут прозрачно И теперь тут можно подавиться, что в микроволновке. В микроволновке кот. В микроволновке котик. И червоненький. Да, да, да. Это пасхалка. И... Из обновления 3.8.0 если вспомню еще то я покажу еще одни секреты и посылки да уже уже пасхалок мая. ну следующее обновление когда выйдет новое обновление я сниму новые пасхалки и самое обновление и подписывайтесь на канал ставьте лайки и всем пока